Добрый день всем, кто смотрит очередной мой ролик. Сегодня я буду делать набор для камина. Для стойки набора я использую профильную трубу 15 на 15. Я собрал вот такой станочек себе, чтобы закручивать торсионы. Вот сейчас на нем буду сворачивать трубу. Получившемуся элементу я сейчас приварю пики и элементы холодной ковки. У меня есть подобный набор, который полностью кован, изготавливается полностью вручную. Ну, это я покажу, наверное, уже в следующий раз. Ножки у этого набора будут на резьбовом соединении, так как многие вещи, которые я делаю, можно приобрести в моем магазине на Озон. Вот. И для меня габариты упаковки — это очень важный параметр, чтобы не накладывать лишнюю цену. Поэтому я с другой стороны профильной трубы привариваю болт на 10. Сейчас я покажу, как это все будет дальше собираться. Я сделал вот такой вот небольшой кондуктор, чтобы сваривать ножки. Берется гайка соединительная на 10 и привариваются элементы. Потом все это зачищается. Потом саму стойку я собираю и проверяю, чтобы все было ровно, чтобы она устойчивая была, не шаталась. А если появляются какие-нибудь неровности, ну они всегда появляются, немножко подправляю, выправляю, чтобы стойка стояла ровно и не шаталась на основе. Первая часть набора уже готова, и вот так вот она выглядит. Это не окрашенный образец. И дальше уже начинаю заниматься, изготавливать совок и кочергу для этого набора. Я собрал себе специально вот такой вот своеобразный гибочный. На нем я гну исключительно только ручки. Ну, бывает, надо проволоку согнуть, там круг 10. Дальше на наковальне уже придаю форму ручки, потому что если она просто согнута, она довольно-таки крупная, и в руке не зажать будет неудобно пользоваться. Сама кочерга изготавливается не только из круга на 10, но и из полосы 20. Это для удобства, чтобы сама кочерга не была очень узкой, и удобно было ее использовать. Для изготовления совков я использую шаблон. Я его сделал раз и теперь только переношу уже на нужную для меня заготовку. Это намного удобнее, чем каждый раз пытаться разметить и выдержать какие-то нужные габариты. Совок я выпиливаю болгаркой и сгибаю потом в станочке. Я сейчас тоже покажу, что за станочек. Этот гибочный, ну, в принципе, как и большинство инструментов в мастерской, тоже самодельный. Ничего сложного, элементарный гибочный. Ну, а вот, собственно, и сам процесс гибки этих совков. Все делается на холодную абсолютно. Когда все элементы подготовлены, ну, начинаю сборку. Все свариваю, зачищаю. В итоге получается вот такой вот набор для камина, ну или для банной печи. Кочерга и совок имеют длину 75 сантиметров. Ну, я считаю, что это самая оптимальная и удобная для использования длина.